Собрались, и кто помогал, все большие молодцы, мы сделали это вместе, как обычно. Серега, тебе спасибо. Закрываем сезон походов. Давай. Вау. Горелся как надо. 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 Лучше, чем на клине, блин. Надо. Лучше делаем. На отдых. Ребята, только будьте осторожны, если пойдет в вашу сторону, он достанет. Да, не палку, не падает. Сейчас, подожди, вот так, вот, немножко. Так. Охренеть. Вот это вы вообще зажигаете.